Предложение вести расстрел коррупционеров, ясное дело, отвергнуто. Но появилась такая идея явно не на пустом месте. Вчерашняя нашумевшая история на слушаниях в Мажилисе, отказ инициаторам нормы о расстреле коррупционеров, была, конечно, ожидаемой. У нас же, понимаете, мораторий на смертную казнь и все такое. Но эта коллизия стала своего рода звоночком, индикатором того колоссального напряжения и раздражения в обществе, которое накопилось в отношении любителей пилить бюджеты и вымогать откаты. Троих всего лишь хватит, остальные уже будут думать. Я выступаю за это не от себя, от народа. Народ говорит, это не мои слова, и поэтому я прошу ужесточить закон, заявила представитель общественной организации, выдвинувшей расстрельную инициативу. Действительно, не будет преувеличением сказать, что в обществе сегодня достигнута точка кипения. И власти явно это осознают. Махровая, циничная, наглая, потерявшая всякие берега системная коррупция в государственных закупках, строительстве, образовании, в полиции и судах уже не просто осточертела людям. Она стала для современного Казахстана той пороховой бочкой, той красной тряпкой, которая способна очень быстро привести к социальному взрыву. Последствия, прямо скажем, представить трудно. Последнее время складывалось такое впечатление, что, к примеру, те же судьи, отпускавшие по УДО коррупционеров, даже не осознают, с каким огнем играют. Достаточно вспомнить, какой оглушительный негативный резонанс в прошлом году вызвал выход на свободу по УДО осужденного на длительный срок бывшего министра национальной экономики Куандыка Бишимбаева. Помните, что писали об этом в соцсетях? Выражения типа «насквозь прогнившее государство» были еще самым слабым эпитетом. Не случайно на вчерашнем заседании в парламенте разработчики антикоррупционного закона выдвинули предложения, вводящие для пожирателей откатов особо суровые меры наказания, фактически граничащие со смертной казнью, а также призванные сделать в принципе невозможным досрочное освобождение коррупционеров. Некоторые детали стали известны в процессе публичного обсуждения. Например, к судьям и полицейским предлагают применять в разы более длительные сроки заключения за коррупцию, чем к остальным госслужащим. Вводится норма, запрещающая без каких-либо оговорок и исключений досрочное освобождение осужденных госслужащих. Инициатором поправок стала антикоррупционная служба РК, где, собственно, и обратили внимание на тревожные общественные настроения, на то, что народ уже на пределе. Действительно, в обществе есть неоднозначная реакция на то, что применяется в отношении отдельных лиц условно-досрочное освобождение, либо кратные штрафы вместо заключения, либо их направляют в колонию поселения. Мы сейчас, как раз реагируя на это мнение общества, предлагаем по тяжким и особо тяжким коррупционным преступлениям отменить возможности применения условно-досрочного освобождения, штрафов и колоний поселений, отметил первый зампред агентства РК по противодействию коррупции Алжас Бектинов. Нормы, которые будут введены в итоге, могут принципиально изменить саму систему наказания за коррупцию. До расстрелов, увы, не дошло, однако до сроков, близких к пожизненным, дело дойти вполне может. Хотя даже при таких жестоких наказаниях вряд ли станет реальной та сверхцель, к которой движется государство – победить коррупцию вообще, в принципе. Это, увы, из разряда утопий. В соседнем Китае взяточников и казнокрадов расстреливают, причем публично, на стадионах. Тем не менее, коррупционеры там все еще есть.